лапа, орк, остановись! Ты картошкой поделись! Нет, картошка фри моя, ей побалую себя! Картошки, если вы хотите, то копать ее идите! Под куст лопату я пихаю, картошки очень я желаю! Я с лопатой улетел, львенок с помощью поспел! Под картошкой мы копаем, с потолка ее снимаем. Мы под грядкой прокатили, полный кузов натрусили. Шкурку так вот обрезаем и соломку получаем. Плохо чистит папа твой. Предлагаю способ мой. Сетку здесь располагаем и картошкой стреляем. Быстро-быстро мы пуляли, всю картошку нарезали. Так понравилось стрелять, пора овощи мне взять. Кабак, морковка, баклажан, овощной летит фонтан. В масло все мы опускали, радужные фри достали. Штрих последний добавляем, солью все мы посыпаем. Получилась красотень, а по вкусу крутотень. Малыши, вы погодите и папаньку угостите. Сделаю большой я кусь. Тараканы тут, боюсь. Полы долго тут не мыли, тараканов разводили. Тараканы нас прогнали, наш обед у нас отняли. Сильными такими стали, что кафе с собой забрали. Чтоб не голодать втроем, на Макдрайв поесть пойдем. К меню быстро прибегаем и вкусняшки выбираем. Обед дружно заказали и в окошко постучали. Машин не вижу я у вас, не могу принять заказ. Тот голодными шагали и коробки увидали. Картон быстро обрезаю и машину собираю. Краской все мы покрываем. И к Макдрайву подъезжаем. Громко вы тут не сигнальте, вот заказ ваш получайте. Как машину мне поднять, чтобы дальше проезжать? Так с едой мы шагали, но вкусняшки все упали. Эй, друзьяки, не грустите, и туда вы поглядите. Не влезает, как же быть, как мне грузовик отмыть? Это сделаем за вас, засверкает он сейчас. Что за помощь вы хотите? В грузовик нас погрузите и к Макдрайву отвезите. Эй, отцепите меня! Чтобы колой мне напиться, сперва нужно потрудиться. Папа вот в окно влезает, колу пить мне запрещает. От колы плохо может стать, животик будет раздувать. Ой, пуговица стрельнула. Колу пить не разрешаю. Эх, без колы скучно мне. Лучше я схожу к сестре. Вырастить ты что желаешь? Колу ты в цветки пихаешь. Хитрый план есть у меня. Возьму колу для себя. Вот так чудеса бывают. В плодах банки исчезают. Я же тебе говорил, чтобы колу меньше пил. Верно, хватит колу пить. Лучше сок себе налить. Погоди ты, брат, кривится. Внутри кола там таится. План сестры, ну просто класс. Много колы есть у нас. Как напьемся сейчас колы. Много колы выпивали, вдруг раздулись и взлетали. Прости, папа, нас поймай. Колу пили мы, спасай. Нельзя, львенок, здесь кататься, чтоб в клиентов не врезаться. Мокрый пол я пропустил, и на нем я заскользил. Вы табличку потеряли.
эскалатору помчали. Вниз ступеньки убегают, мои ножки вверх бегают. Так нельзя, малыш, бежать! Меня орку не догнать! Все, устал так подниматься! Пора мне перебираться! Перелезти я хотел, но с перил я улетел! Кнопки на пульту включают, эскалатор запускают! Буду кнопки я давить, хочу львенка проучить! Эскалатор вверх бежал, опускать меня вдруг стал! На меня он разозлился, быстро очень закрутился! Все, устал я с ним тягаться, буду вниз я опускаться! Розыгрыш свой продолжаю, эскалатор вверх пускаю! Все, сдаюсь, меня простите, с эскалатора снимите! К самокату я спустился, кто на нем вдруг укатился? Я по струнам ударяю, супер-музыку играю! Ты гитару убирай и с сестренкой поиграй! Не умеешь ты брынчать, можешь ты ее сломать! В манеж сестренку отправляю, вновь гитару я хватаю! Я ступеньки тут собрала, из манежа вылезала! Вот за шторку я схватилась, раз, удачно приземлилась! Из дверей я выползаю, душный дом я оставляю. Что такое тут гудит? Что там вкусное лежит? Хватит мед мне тут жевать, пойду дальше я гулять. Кто ворует мед у нас? Жалим мы того сейчас. Что здесь вкусное лежит? Что за гадость? Пусть летит. Воришку некогда кусать, нужно улей наш спасать. Корм я шарика хватаю, полный рот им набиваю. Лучше б шарик корм тот ел, мой животик заболел. Доктор, львице плохо стало. Ой, куда сестра пропала? Куда скорая помчала и сестру куда забрала? Я такого не хотел, за сестрой не досмотрел. Простите меня, я виноват. Мчим тогда скорее домой. Вот тебе подарок мой. Группу мы с сестрой создали, громко музыку играли. Спешу, бегу и тороплюсь, упасть с букетом не боюсь. Очень быстро я бежал, но дома львицу не застал. Громко в животе бурчало, мама же куда пропала? Волосами прям беда. К маме я пойду тогда. К маме быстро прибежала. Куда мамочка пропала? Маму нашу долго ждали. Не дождались, засыпали. Вот проспали до утра. На службу мне идти пора. Всех люблю, всех обнимаю. Им записку оставляю. Чтобы с мамой повидаться, нужно нашей маме сдаться. По дороге быстро мчал, в нарушители попал. Стену я разрисовал, нарушителем я стал. Вот по клумбе я кручу, штраф от мамы получу. Так в полицию попали, наши фото делать стали. Мы не виделись 100 лет, я тебе дарю букет. Мама, мама, я скучал. Что-нибудь я съесть желал. Мама, мама, помогай. Мне косички заплетай. Домой мама собиралась. Но забором вдруг помчалась. Ну вот, снова мама работает. Краской стену покрывали. Муху прочь мы прогоняли. Ненароком банку сбили. Краской крысу мы облили. Все вокруг не удержались, хохотали и смеялись. Надо мною веселитесь, вот теперь вы все держитесь. С пушки я своей стреляю, вашу радость забираю. Все эмоции забирала, их я в пушке запирала. Я по улице шагал, поскользнулся и упал. Надо львицу мне догнать, ее эмоции забрать.
Эмоций столько у меня, надо рассмешить себя. Две смешинки я глотала, весело так хохотала. Пока крыса хохотала, ее пушку я украла. Эмоции с фото натащила, пушку снова зарядила. Пульки слезы выбираю, в крысу ими я стреляю. Крысу грустью я попала, крыса громко зарыдала. На балкон я выбегала, радость, грусть всем раздавала. Эмоции ко всем летали, все цветными снова стали. Ой, остановите меня! А, крепко пылесос держу, чистоту я навожу! Вау! Маме кто так помогает, тот вкусняшку получает. Вот тебе за старание мороженое. Йогурт вкус любимый мой. Ня-ня-ня. Посуду ты сперва помой. Если лень посуду мыть, посуду нужно удалить. Ты посуду перемыл, ты вкусняшку заслужил. Тарелки он не вымывал, он их за окно бросал. Нет, мороженое не дам, его сестре сейчас отдам. Молодец, дочка, держи. Зачем посуду эту мыть? Мороженое могу стащить. Непростое это дело. Что же так затарахтело? Эх, мороженку забрали и на улицу прогнали. Что там в доме происходит? Ходуном чего он ходит? Львенок, жабу ты поймай и вкусняшку забирай. Я мороженое съедаю, жабку раз и накрываю. Мама так с сестрой упали, что с лягушкой мы взлетали. Как орел по небу мчусь, в воду как я бултыхнусь. Так нырять не разрешаем, прочь тебя мы прогоняем. Манер хороших набирайся, а пока в тазу купайся. Нет-нет-нет, не приходи, в тазик свой ты уходи. Если сверху не пробраться, можно снизу докопаться. Я туннель вот прорываю, под бассейн я копаю. Я чуть-чуть не рассчитал, дальше все копал, копал. Я из грядки вылезал и соседку напугал. Снова я в тоннель ныряю, под бассейном тут копаю. Лопата дно за миг пробила и водой меня сносила. Что ты, львенок, натворил? Ты бассейну дно пробил. Попой дырку я закрыл, я бассейн починил. Но вода меня подняла, а потом вновь убежала. На рукавнике я снял, ими дырку залеплял. Шланг в бассейн опускаю, вновь его я наполняю.